Мы говорили о Балхе, что на севере Афганистана. Теперь они продвинулись к центру Афганистана и к его югу. Кто же правил этим регионом? Правителем был Джалалуддин, сын Мухаммада Харизмшаха. Видя повсюду окружавшее его прискорбное положение дел, он стал пытаться вернуть свое утерянное королевство, свое и своего отца. Он собрал войска, пытаясь дать отпор наступлению татаро-монгольской армии. Он мобилизовал войска Афганистана, а также отовсюду почти 60 тысяч дезертировавших солдат Хорезма. К нему также прибыл один из правителей турков, чье имя было Сайфуддин Буграк. Он привел ему 30 тысяч турецких воинов, бывших одними из самых искусных воинов в исламской умме. К нему также явился правитель Герата. Правителем Герата был мусульманин, его звали Малик-хан. Как только татарские войска атаковали город Герат и пленили его жителей, он с группой своих воинов бежал к Джалалуддину. Джалалуддин организовал большую армию из всех этих разрозненных групп войск и расположился в городе Балк по соседству с Газни. Газни же считался столицей. Город Газни – это центр одноименной провинции Афганистана. Там он поджидал татаро-монгольскую армию, которая вскоре и пришла туда. И, видимо, Чингисхан недооценил численность этой армии, а также сложный ландшафт земель Афганистана и ее высокие горы, и отправил только часть своей армии для сражения с Джалалуддином, сыном Хорезмшаха, в местность Балк, рядом с Газни. Произошла ужасающая битва между Джалалуддином и татаро-монгольским войском. И, субханаллах, впервые в нашей истории побеждают мусульмане. Мусульмане побеждают благодаря сплочению исламских войск, объединению Герата с турками, с войсками Газни под руководством Джалалуддина, сына Хорезмшаха, а также с хорезмскими солдатами. И результат такого союза не заставил себя ждать. Естественно, во всех предыдущих городах была сильная разрозненность, и это временное объединение, временный союз принес свои плоды, субханаллах. Мусульмане одержали разгромную победу над татаро-монголами. Татаро-монголы потерпели первое поражение на исламской территории. Оставшиеся в живых обратились в бегство и вернулись к Чингисхану. Чингисхан удивился. Неужели в мусульманских странах есть те, кто оказывает сопротивление? Он отправил еще одно войско, на сей раз в Кабул, основной регион в центре Афганистана. Конечно, район Кабул очень сложный, труднопроходимый регион, располагающийся между горами Сулеймана и Киндукуш. Это по-настоящему сложная территория. Джалалуддин снова собрал свои войска, теперь уже в Кабуле. И снова Джалалуддин одерживает победу над татаро-монгольской армией. И мы уже готовы говорить, что Господь, Субхану ва Тааля, избавит мусульманские страны от тяжелых времен. Однако в этом втором сражении случилось нечто весьма и весьма опасное. В этом втором сражении мусульмане собрали множество татарских трофеев. Но что в этом плохого? Разве за получение трофеев мусульманами – это проблема? Да, это проблема, дорогие братья и сестры. Проблема в том, что мусульмане предстали перед соблазном мирского. Когда татаро-монголы встретились со страхом и почувствовали поражение во втором сражении, они бросили все свое имущество за спины, чтобы облегчить себе ношу для бегства. И воины-мусульмане, нашедшие имущество язычников на земле татаро-монголов, возжелали его. Они направились к нему и стали драться за него. Между предводителями мусульман произошла борьба за это имущество, за эти трофеи. Произошла борьба, соперничество, сражение между мусульманами, не языком или руками, а мечом, дорогие братья. Разве такое укладывается в голове? Как мусульмане могут сражаться за мирское, когда татаро-монголы всего в нескольких шагах от них? Да, дорогие братья и сестры, мирское губительно. Посланник, саллаллаху алейхи вассалям, говорил своим сподвижникам, лучшим из людей, лучшему поколению. Он говорил им, клянусь Аллахом, не бедности я боюсь для вас. Я не боюсь за вас из-за бедности. Если даже вы всю жизнь проживете бедными, в этом нет ничего страшного. А боюсь я для вас того, что достанутся вам все блага мира этого, как доставались они жившим до вас, и станете вы соперничать друг с другом из-за этого, как соперничали они. Посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, совершенно точно описывает то, что произошло на земле Кабула. Описывает именно эту ситуацию словами «И станете вы соперничать друг с другом из-за этого, как соперничали они, и это погубит вас, как погубило их». Был убит один из братьев Сайфуддина Буграка, турецкого полководца, предводителя турецкого войска и искусных воинов. Когда это случилось, Сайфуддин впал в ярость. И что же он сделал? Он взял эту 30-тысячную армию и покинул поле боя. Он отделился от армии Джалалуддина. Ситуация была критическая, дорогие братья.
Это было что-то вроде предсмертной агонии. Это было временное объединение для сохранения мирского, для защиты личных интересов. Сайфуддин Буграк отступил с 30 тысячами воинов. Джалалуддин пытался уговорить его остаться рядом для последней битвы, пока конфликт с татаро-монголами не разрешится, но он не согласился. Его обделили в мирском, и поэтому он отказался помочь мусульманам. Он взял своих воинов и ушел. Исламская армия под командованием Джалалуддина перенесла глубокое потрясение, полное падение боевого духа, ведь это были лучшие воины в исламской армии, не говоря уже о той борьбе, что произошла в командовании. На этот раз издалека пришел сам Чингисхан. До этого он отправлял отряд, затем еще один, но сейчас он пришел сам, чтобы лично увидеть тех, кто разгромил 2 его войска. Реки Инд, которая отделяла Индию и Хорезмского государства. Он попытался убежать через реку, но он не смог, он просто не успел, ему пришлось сразиться. Произошло одно из самых яростных сражений в истории мусульман, в котором Чингисхан полностью и без остатка разбил исламскую армию. И когда издалека прибыл корабль, Джалалуддин, спасаясь, еле запрыгнул на него и даже не взял с собой свою семью. Он бежал в Индию, через реку Инд бежал в Индию. Татаро-монголы схватили его семью, убили его детей и забрали его богатство. Прошу Аллаха Азза ва Джаль даровать нам поминание его путей, научить нас полезному и сделать полезным для нас то, чему он нас обучил. Только он на это способен, и только ему все принадлежит. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.